Начинаем разжигать. Сейчас прогорит. Бумага начинает гореть. Пошел огонь. Начало пахнуть. Камера не передает запахи. Вот, ребят, как работает хвоя агрессивно. Дым пошел уже. Искра столько. Пламя пошло. Уже целое пламя. Близко телефон так не держи, смотри, а то подпалишь. Заряд. Фу! Посмотрите! В воздухе обломки. Сейчас приду. Горит? Дедушка Саша пришел, вот он. Да? Да. И мы все вместе троем. Вроде... А, это сзади. А я их верну. Не, я просто Разжигаем костер, и вот я тут. Полнотелый. Там огнеупорные были. Вот Так, ребят, посмотрите, вот что-то странно. Вот здесь пламя пошло. Горит, горит, горит. Я беру самогон. Посмотрите, посмотрите на этот дым, ребят, я буду так снимать. Смотрите, ребят, за дымом папу не видно. Ветки пылят сильно. Это еще Славик Жаров варил на Слушай. Что за звуки? На камере, тут везде эффектно смотрится, ребят. Посмотрите, все в дыму. А шишки можно подкладывать? Сейчас, подожди, чуть-чуть. Ой. Чуть-чуть дровишки наши разгорятся. Главное, чтобы пожаром. И главное, чтобы тут пожара вот так не было. Ой-ой-ой, все сыпется. Все, что сырое, пока что не хочет, не пишет гореть. А вот с хвоей и сухими листьями хочет. Тут это пыль всякая. Сейчас еще принесем хвои как раз из той кучи. Я буду снимать. Да, ты память себе зови.